Очень вообще классно, такая выглядящая. Осторожно, дверь закрывается. Следующая остановка – улица Красноармейская. Уважаемые пассажиры, предприятие «Ижгэс» приветствует вас на нашем маршруте. Мы рады, что вы решили воспользоваться городским электрическим транспортом, самым надежным и экологически чистым. Более 70 лет предприятие «Ижгэс» перевозит пассажиров в городе Ижевска. Ваша безопасность и комфорт – наша основная задача. Желаем вам хорошего настроения и приятной поездки. Кажанама мисля пишет, Ишкар электротранс предприятие, Дьечна Кавек Комитет Лидер Сама Шуртен. Шумпотичком что ждет от Симонна и Плажетка Шуматичтем электротранспорт из Водебы-Бонна. И нищищем-то навлечема и ждет Ишкарищевец Челстенле. Следмы Кашкетемну Танил Буон, Милям Валпич Ушпумы. Танил Мкыдно мощь вред.
Улица Красноармейская. Уважаемые пассажиры, оплатите свой проезд, не ожидая требования кондуктора. До следующей после посадки остановки.